Привет, друзья! Вы на канале Серый Искатель Сокровищ. И сегодня в очередной раз мы едем, куда бы вы думали? Я думаю, вы сразу угадали. Мы едем искать сокровища. Сегодня, друзья, у нас международный праздник. Какой? Мы едем с Александром. И еще к нам подъедет Валера. Вы все его знаете. Валера обязательно подскочит к нам на местечко. Международный день поиска кладов и секретов. Международный день поиска кладов и секретов. Представляете? Ну и как в такой день мы могли остаться в стороне? Нет, конечно, мы едем искать сокровища. Клады искать ищем. Поедем искать. Искать будем и найдем. Включение с места копа. Ну что, друзья? Подними, а то наступит кто-нибудь. Что, друзья? В общем, приехали мы на место. Это очень старое место. Мы здесь были с вами как-то 2 раза уже. Первый раз это был ролик «Парад конин», а второй раз я снимал этой не очень хорошей камерой китайской, которая была без звука. Вот, сейчас мы приехали сюда в полном обмундировании, с массой эмоций, с крутым желанием найти клад. Да? Да. Мы найдем клад. Александру я взял свой металлоискатель, который я покупал старшему сыну, Гофин 20. Ну, я со своим эквиноксом. Проверенный, отличный аппарат. Но оба аппарата фирмы Minilab. Имейте в виду. Вот такой мы разбили пока лагерь предварительно. Поставили мы палаточку. Приготовились. Мы приехали сюда с ночевкой. Мы будем здесь ночевать. Так что это практически разбитый лагерь. Здесь вот очень много дров. Видите, остатки домов, богатейших домов. Раньше такие дома считались очень богатые. Это была 5-стенная изба. Вот, значит, что, растянули палаточку как смогли. И сейчас пойдем мы покопать немного. Руки чешутся. Немного приняли для смелости, для храбрости. Потому что, видите, друзья, вот здесь вот километров на 100 нет никаких городов и поселков, и даже сел. Встречаются только полулюдные деревни. То есть мы практически в тайге, друзья. Вот, поэтому принять не лишнее было. Ну, а теперь мы уходим искать. Вступление закончилось. Будут находки, покажу. Так, друзья, давайте сразу пробежимся по настройкам. Каждый раз спрашивают, на каких настройках. Значит, наушники я отключаю, потому что мы ждем еще одного комрада. Кстати, Валеру ждем. Поэтому наушники не отключаем. Он не знает, где мы. Он будет сигналить, нас искать. Значит, поле 2, друзья. Отстраиваемся от помех. Ну, хотя какие здесь нахрен помехи, но все равно отстраиваемся, я привык. Отстраиваемся от помех. Дальше автоматическая отстройка от грунта будет. Здесь песочки, отличная почва для копателя. Так, значит, звук я добавлю, пока я наушники не одел. На полифонии будем ходить. Скорость проводки поставлю 5. Закапываться, как всегда, я не хочу глубоко. Феррум я поставлю на 4. Ну все, друзья, удачи, вперед и с песней. Друзья, солнце разыгралось, погодка не на шутку разыгралась, солнце печет, мошкара нас доедает потихоньку. Саня непривычный к этому, конечно, но еще москитку не одевает. Говорит, я выдержу все. Ой, сигналов много, друзья, но путевых мало. Вот какой-то сигнал монетный был. Выкопал. Сейчас давайте посмотрим, что это такое. Какая-то вырубка из монеты. Да, это была монета. Это был щитовичок, друзья. 20 копеек. Какого-то года. Обратите внимание, 20 копеек щитовичок. Его пытались изувечить. Хотели из него сделать колечко.
Видно, да, друзья? Сейчас сфокусируется. Так, вот фокус есть. Вот 20 копеек. Ладно. Первый трофей на сегодняшний день. Ну что, ой, я хотел сказать, давай поговорим. Видишь, да? Какой может быть год? Ну это либо 31, либо 32, либо 33. А 34 они идут уже этот, как раритет. Води, никогда не держи, води. Вот. Вот, только так он поймет, что у него под этим есть. Сколько показывает? Однозначно, да? Да. Вторая. Сколько? А? Сколько? Вторая штука однозначно показывает. Вторая, это, допустим, вот так. Так, вот делаем параллельно земле и вводим. О. Это у нас медно-никелевый сплав. Также будут у тебя звучать крестики, образки разные, ну и прочий шмурдяк. И проволоки в том числе. Ладно, идем, друзья, дальше. Ну что, друзья, пока что находок нет. А вот эти цветочки, вот эти ромашки вам, девчонки, кто меня смотрит, в подарок. Вот такое ромашковое поле. Красота. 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 Потеряли мы Валеру. Обещал подъехать. Но что-то так его и нет. Ладно, ждем. Александр, Саша в лагере остался. Устал. Вот эти ромашки вам, девчонки. Идем дальше, находки ищем. Друзья, сигналов очень мало. Сань, у тебя есть что-нибудь? Ну-ка. Что там? А, подтягиваешь штанишки. Сигналов очень мало. Снимаю через антимоскитную сетку, поэтому не очень, может быть, да? И сегодня у нас, что я скажу, видимо, день щитовичков. Еще один щитовичок. Вот этот был не целый. Ну, а этот, походу, целый, 10 копеек. Сейчас покажу. А, это 15 копеек щитовичок. Ну, наверное, не видно. Но, может быть, и видно. Уже очень смеркается. Я потом покажу. Так, где это? 15 копеек. Должно быть видно. Так, вот пятнарик. Так, солнышко. А, солнышка нету. Ну вот уже подсохло, уже видно. Какой год я, конечно, не вижу, друзья. Вот так вот должно быть видно. Какой год я не вижу. Ну, либо 31, 32, 33, 34 это редкие монеты. Видно? Что-то сегодня не очень жирно на находке. Фу. И вторая монета и оба щитовички. И иногда их по месяцу не находишь, щитовички. А тут на тебе. Так, а может быть и не видно было. Ну ладно, я потом, друзья, в следующий раз сниму москитную сетку эту, если буду показывать. О! Просто очень много комарья, очень много мошкары. Друзья, у Александра там какой-то сигнал. Саня, что у тебя? Саня, что у тебя? Слышите, какой сигнал хороший у него там? Так, я уже обкопал, у меня тоже сигнал. Сигнал просто прекрасный. Слишком, может быть. Но нет, не слишком. Нет, слишком и тогда 35 там, это уже слишком. 29-30 это хороший сигнал.
Давайте посмотрим что-то. Куда делся? Так. Куда в сторону ушел? Ох ты, пряжечка. Это просто медная пряжечка. Я не знаю, видно или нет вам, друзья. В такой чащобе тут хожу. А сигнал хороший был. Саня, что у тебя? Железка. Так, а тут у нас пряжечка прямоугольная. Ладно, идем дальше, друзья. Сигналов немного, очень все выбито. Ну что, друзья, распалили мы такой вот костер. Подготовили вроде все. Обкопали для противопожарной безопасности. Такой вот у нас скромный стол. Да, стол у нас очень скромный. Мы ждем Валеру. Вот там закат. Видите? Какой красивый, друзья, закат. Смотри, солнце пробивается там. Ну что, друзья, мы пошли встречать Валеру. Наконец-то, видимо, он подъезжает. Видите, да, где были дома? Вот раз бугорок, два бугорок, три бугорок. То есть места, где были дома, они, в общем-то, видны. Красивые места. Вот там кто-то живет. Я тогда показывал. Ну пойдем встретим его. 8 лет назад написал, в дороге еду, написал уже где. Сейчас с фанфарами его, с салютами. Да, сейчас приедет. Валера пожарит нам вкусняху. Валера обещал привезти казан. Обещал привезти картошку и сделать свою фирменную картошку в масле сегодня. Вот мы его и подождем. Фух. Давайте, Валера, приедет, включусь. Он красотень. Видите, друзья, красотень какая. Облака подсвечены снизу. Шикарно. Что, Саня, у меня есть связь какая-нибудь? Связь с миром есть? Ты спутник поймал? Или кого? МТС здесь ловит, а Теле2 нет, говорит. А, блин, не надо рекламы. Вот мы оставили бутылку, видите, 5-литровую бутылку для Валеры, чтобы он нас не потерял, чтобы знал, где повернуть к нам. И мы уже 8 часов ждем Валеру. Бутылка стоит, а Валеры нет. А? Да, может, я тоже так думаю, что он пошел пешком или поехал на попутных. Но я надеюсь в любом случае, что он приедет. Вот так. История. Александр, Саня сказал, все, ты сжег историю. Это была просто табуретка. Старая, косая, кривая табуретка. Но не Икея. Не Икея. Да. Огонь. Для чего, что брать, да, ее было? Огонь — это красивая вещь. Можно смотреть бесконечно. За 3 вещи. Огонь, вода и как работает человек. Так, да? Дырка, что брать ее, да, была? Да. В серединку засовывается пальчик, хоп, и переставляется табуретка на другое место.
чтобы брать не двумя руками, а одной. Ну, чтоб у тебя в руках что-нибудь, да, тут заняты руки. Ну, продумано все, да, Сань? Да. Мы сжигаем чей-то дом, да, Сань? Мы сжигаем чью-то утварь. Дом вот здесь, мы его не жгем. Вон он стоит. Видите, друзья? Ну, это из дом. Он, Видно, да? да, видно его. А вот наш дом на сегодня. Ночью будет плюс 4. Да, ночью обещали тепло, плюс 4. Сегодня холодное лето 2020-го. Помните такой фильм, знаете? Ужас. Ну ладно, мы ждем Валеру, кстати, да? И в следующий раз включение после того, как приедет Валера, все-таки. Говорит, что будет жать. А вы, говорит, думали, что пас Валера по-русски. А, они послушали, что Валера? да. И Валера? А это Валера говорит, а, Валера, пас по-русски. Валера. Ну вот, Над собой, ну вот, все, нормально. Вот теперь с нами Валера. А я думал, что это пас по-русски. Валера здесь, все, Валера добрался. О, все хорошо, все мы в полном составе, наконец-то. Нас видно не будем. Сейчас мы начнем ночной выход. Как говорится, что найдем, все расскажем, покажем. Расскажем, покажем, подскажем. Может, где-то вы подскажете, может, мы подскажем, как это все делается. Короче, мы поедем хулиганить, Да, а после хулиганства мы утром покажем, что нашли. да, совершенно Пока. верно. Пока. И, друзья, доброе утро! Вот это утро, классное утро. Не холодно, не жарко. Мошкары мало. Как хорошо, друзья, на свете жить. А все потому, что мы с друзьями на природе. Привет. Мы все жарим и парим. Валера у нас жарит, парит, классный. Фритюрница такая, вау, тут так жарится все. Готовим завтрак. Это просто вкусняшка. Для новых побед. Это вкусняшка. А Саша у нас еще спит. Ну-ка. Ку-ку. Привет. Все хорошо, друзья. Что по находкам? По находочкам. Вчера, значит... Сейчас, Валера, покажи свои находки. Вчера мы немного походили по заветным местам. Но очень мало находок. Ой, очень мало. У меня очень мало. Вот этот пятнарик. Ну, состояние. Зато состояние. Смотрите, друзья, вчера не видно было. О, какой сохран. Щитовичок 15 копеек. 32-го года. Так, это вечером надыбал еще. Значит, чешуечку. Но дрявая. Так, сейчас мы покажем находочки. Так, это 20 копеек. Обрубыш, видимо, хотели сделать колечко. Так, что там у Валеры? Валера, вчера покажи, что ты надыбал. Так, давайте в двух словах. О, это 2 копейки. Царица полей. ЕМ. А какой год! Ой, какой сохран! Год видно так прекрасно. 1827 год. Вы посмотрите, она как только из-под штемпеля. Какая монета! Полушечка 36-го года, что ли? Так, еще полушку он надыбал. Какой орел. Да, наверное, 36-го года, похоже. Там шмурдячина. И, значит, крестик, лепесточек, детский или женский. Вот такие находки. Ну-ка, вот так вот покажем.
Капуста всегда в хорошем настроении. Вот. Но, друзья, главное не это. Главное то, что мы отдыхаем на природе. Это прекрасно. Сейчас мы будем завтракать. Так, нет, мы не пьем. Мы отдыхаем. Ладно, друзья, сейчас мы немножко позавтракаем и пойдем копать дальше. Ой. Друзья, какая красота у нас, какой у нас завтрак, вы посмотрите. Вот это Валера набодяжил. Тут у нас ножки буша. Ночью не спал, готовил. Всю ночь не спал, да? Хозяюшка, хозяюшка. Какая вкуснотень, вы посмотрите, друзья. Ай, у меня уже текут, слюнки текут. Все, друзья, выключаюсь. Надо завтракать. Перцовки не Красотень, друзья. Вон какая липа. Какие места. Красотища. А здесь все были дома. А здесь был дом. Малина, видите? Заросло все. Красотень. Находок только нет почему-то пока. Смотрите, какие заросли шиповника. Цветет. Местами уже отцвел. Уже есть ягодки. О, а запах какой! О, запах! Давайте дойдем, друзья, до речки. Наверное, здесь рядом река. Так вот. Красота. Вообще-то у нас даже удочки с собой. Надо посмотреть, что здесь с рекой. И где здесь река. Как будто кто-то тут косил даже дорожку. Заповедные места. Дорожка протоптана. Опа. Может быть это звериная тропа, конечно. Блин. Утоп. Друзья, утоп. О, как топка. Ёкарный бабай. Ладно. Пойти или не пойти дальше? Ладно, идем дальше. Что за тропа, интересно? Ух ты. Опять топка. Так. Интересно. Интересно, куда это ведет. Красотень. Должна здесь быть речка. Должна быть здесь речка быть. Так, ну это не на речку ведет дорожка, походу. Ладно, сейчас еще немножко пройдем. Бревнышки лежат тоже не просто так, значит, люди здесь ходили. Бревнышки, досочки. Так.
Красота, друзья мои. Так, это какая-то звериная тропа, друзья. Звериная тропа, она как вдоль. О, ты за мной? Это какая-то звериная тропа, потому что она идет вдоль реки. Я думал, она выведет на речку, но она идет вдоль реки, я дальше не пойду. Все, выключаюсь пока. Прекрасная, друзья, обстакановка. Красотень. Песочки. Ходи не хочу. Сигнальчик давайте. Сигналов мало вообще. Вообще мало сигналов. Не знаю, все выкопано. Так, надо подсветку выключить. Давайте посмотрим, что там. Вообще нечего снимать, честно говоря. Ни находок, ни сигналов. Куда в сторону ушло все. Так, давайте поглянем, что такое. Давай, давай, давай. О, часть крестика. Друзья, вот такой был прекрасный крестик. Ушко целое. Но крестик только частично сохранился. Да. Ну, крестик, честно говоря, рядовой. 18, может даже 19 век. Ну ладно, уже находочка, идем. Красотень. Санек ходит тут невдалеке. Сигналов нету. Все выкопано. Яма на яме. Давайте попробуем вместе выкопать. Сигнал бодрый. Я бы не сказал, что прям очень хороший, но бодрый. Был. Так. Давайте посмотрим, что это такое. Ничего хорошего. О, что это такое? О, так это опять часть крестика, друзья. Так, день начинается со сломанных крестов. Уже второй крест. Уже второй сломанный крест. Ушко целое. Ушко целое, крест не целый. Ёкарный бабай. Уже второй крестик сломанный. Эх. Но зато в прямом эфире снято было. Так вот такой же еще один. Как орет? А? Орет как? Ну, металлопластика, так же как проволока. Это еще что покажи нашел? Нет, ничего. Нет, это вчера. Это чешуйка вчерашняя. А что это такое чешуйка? Это в 17 веке монеты такие делали. Да ладно. Да, серебряную проволоку нарезали и штамповали вот такие вот монетки. Из-за нее можно было что-то купить? Ну да. А сколько она была номинала? Или как? Ну копейка. Копейка? Копейка, да, такая была.
17 век. Просто это, да, просто это с маниста. То есть ее продырявили и на маниста вешали. А, Монетка была. да, так это монетка. Чего была. стоит? Да, ничего не стоит. Ну, есть редкие, конечно. А так в основном максимум 100 рублей. Так этой чешуйки можно было самому наделать немедленно. Ну, самим в 17 веке трудно было, наверное, сделать, но... А носили их в основном во рту, потому что они терялись. Отсюда пошло слово «отслюнявить». Да? Да. То есть изо рта доставали и рассчитывались. Вот отслюнявить. Читал, да, правда? А? Читал? Да. Ладно, идем дальше, друзья. Выгляди, вот он. Да, стоим, разбираем сигнальчик, друзья. Сигналов немного, вот и разбираем втроем, блин. Один. Да, ансамбль. На дороге. Один сигнал на троих. Тить твою мать. Не знаю, что это такое, конечно, друзья. Сейчас посмотрим. Батарейки, как ты любишь говорить. Попка от батарейки. Но мы их нашли вчера разного размера попок. И была такая попка, и такая попка. Ну, это хорошая деньга. Так, нет, это не деньга. По размеру или полушка, или вообще этот более раннего периода что-то. О, это Александр. Какой-то Александр II. Мне эти нравятся эти. Ой, как мне вензеля его нравится. Александр, да. Мне вообще не попадались что ли. Вот. Вот здесь корона, буква А, видишь? Это Александр II. Прямо на дороге лежит Александр. Александр нашел. Александр нашел Александра. Ага. Дорога ли была раньше? А? Дорога ли была раньше? Вы потом прокатали. Да не знаю, мне кажется, была здесь. И вот это, наверное, потом прокатал. Отшельник. Так, ладно, Александр II, копейка написано, вот видно, друзья. Вот так вот. Прямо на дороге копейка Александр II. Александр нашел Александра. Да. Все ее понюхали, а я ее нашел. Идем дальше, друзья. Я такой думаю, что он слышит на дороге, думаю, что найдет. Нормально же свистит ведро, да? Ну что, друзья, вы присутствуете при историческом событии. Мы откапываем клад. Ведро. Ведро с екатерининскими пятаками. А может, это даже и рубли. И полтинники закопанные. О, хозяин только что проезжал. Хотел, говорит, было ругаться, но я сказал ему, что мы обязательно все закопаем. Вон, слышите? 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 Вот. Слышите звук? Это трактора. Трак. Это кладуха. Друзья, это кладуха. Трак? Ёкарный бабай. Это трак. Это, сука, кто поставил ятрах? Ой, простите, пожалуйста. Так. Как он туда попал? Это Он етрак. здоровый. Да. Еще не вариант, если это целая гусеница. Не одно звено, да. Она даже не шевелится. Ладно, друзья, мы не прикалываемся по металлокопу, поэтому будем закапывать. Можем оставить геометку. Да, если кому надо. О, как там. О, блин, а там пустота внизу какая-то. Че, копнем, что ли? Я все вот так вот выкопал. Или вот так. Следующий. Сань, давай. Следующий кто-нибудь чувствует. Не пошли куда-нибудь. А вдруг траком прикрытое сокровище? Ну, вообще-то траком, может быть, только советское, да, прикрыто сокровище? А какие были сокровища в Советском Союзе? Ну, серебро, золото, сеятель. Ой, блин, извините, друзья. Золото Российской империи. Может, там
в горшок с сеятелями. Каждый сеятель, по сколько он? 20? По 25 тысяч, что ли, каждый сеятель? Там их 100 штук. Да. Кто там у нас? Никольском-то советскую какого духу поднял. Молчат. Таракан. Это только мы тут Да-да. показываем все. Нормальные люди не показывают такие вещи. Да-да-да. Мы фанаты. Фанатики. Короче, мы до пупа земли докопались уже. Там экватор сейчас видно будет. Ну, Валер, ты помни, я этот сигнал нашел. Что? Я этот сигнал нашел. Ну и что ты его откопал? О, Бежать-то. Быстро. В этот шармет. так весь там пустота слышится. Вот что интересно-то. Вот он, вот, зашевелился. Вот. Во, пошел, родимый. Вот. Ветрак пошел. Танковый трак, зараза. И чё? Дальше? Нету ничего, потыкай. Сигналим. От этого от танка, серьезно, или от этого? Остался сигнал. Фу. Переехали, друзья, мы на другое место. Но на этом месте мы тоже с вами были. Фу, сигнал. Вот здесь вот был сигнал такой низко, ну низкий пояс. Фу, ой, запыхался. В общем, 2 ямы подряд. И вот второй сигнал. Копнул. Блин, что-то хорошее. Сейчас мы посмотрим, что это такое. Ай, монета! Так откуда же ты? Я здесь 100 раз ходил. Ах ты какая красивая. Так блин. Как так-то? О, это деньга. Это деньга, друзья. Это деньга. 1700 какой-то год. Не видно. Орел. Ладно, идем дальше, друзья. Отличный сигнальчик. Ай, как поет! Мама мия! Да блин, где ты? Ну где? Упала куда-то. Ай! Хорошая штука, медная. Но не монета. Вот, друзья, переехали, да, мы до этого. А тут на этом поле скошено все. Мы вот там собирали очень много монет. В прошлом, позапрошлом году. Там сажали картошку, и по осени, когда выкопали картошку, мы там очень много монет находили. А сейчас мы пришли, а здесь скошено все абсолютно. Вот это самая старая часть деревни. И тут сигнальчик. Это рубль! Это рубль!
Я думаю, что это хороший сигнал. Ну-ка. Промазал. Ай! Ай, какая песня! Друзья, какая песня! Фу! Сейчас посмотрим, что тут такое. Ай, монета какая красивая, мать! Перемать! Сейчас я достану хабарницу, помою ее. Вот, друзья, видели, упала? Ай, куда упала-то? А, вот она. Да, блин, все упало вообще. Сейчас уберу этот пинпоинтер, выключу. Так, как бы не потерять то, что до этого нашел. Так, все на месте. Вот она. Вот она, деньга. Ух ты, вторая деньга. На этом месте. Деньга. О, какой. Обратите внимание, какой рельефчик. Какой орел. 1740 год. Видно, где 40? А, на другой стороне. А где написано? Сейчас посмотрим еще разок. Смотри, какой рельеф. Сколько лет ей? 280 лет, да? Ну ты же понимаешь, что мы ее специально здесь закопали, да ведь? И выкопали сейчас на камеру. Ты так делаешь? Ну да. Это неправда. По-другому делаешь. Да. Ладно, друзья, потом прикреплю, покажу. Зашкварчало-то как. Посмотрите-ка, друзья, товарищи, и обзавидуйтесь, как мы хорошо сидим. Каша перловая. Валера, передай привет. Всем привет, приятного аппетита. Парни, готовьте, жарьте. Вообще шикарный вариант. О, Вообще, блин. как мы это Кушайте сейчас. на здоровье. Ням-ням-ням. Лучок, то все туда-сюда. Каша перловая. Передай привет, сынок. Всем Вот привет. наш лагерь. Тут мы ночевали. Очень хорошо поспали. Было тепло. Отлично. Прекрасно, мягко. Здравствуйте. Это наш. Это Валера. Это я готовил. Красотень. Вот такой у нас Валера лагерь. появился еще в этом, как его, в сундуке. Там антикварчик у нас есть лежит. Валеру там посадил за стол. Как ты что, потом будешь появляться? Да. Ты потом Ну появишься? ладно, прервемся, друзья, на обеденный мацион. Я читал в комментариях, просто прочитал. Имеется в виду, ты закрываешь, чтобы вода не была. Да. Ну, вообще он водонепроницаемая камера, Нырять не может. но при этом звук вообще херовый, честно скажу. Не слышно, глухая. И вот я прочитал в комментариях, говорит, надо открывать вот эту боковую крышку для зарядки, и тогда звук будет лучше. А слушай, а может быть вода попала все-таки? Вот из-за этого? Или открываешь нормальный звук? Какая вода-то? Вот нормально, крышка открываешь нормальный звук? Да. А, ну все. Нужно, вот это, Приятного аппетита! спасибо. Вкусно? Да. Я тоже хочу. Ням-ням-ням. О, ай, горячо. Твою кить. У тебя указание просто было. Холодный не может быть. Угу. Казан снял? М? Казан.
Да. Ну, прям такой Вот так вот, друзья, мы и проводим свое свободное время вдали от жен, от детей, от суеты мирской, вдали от коронавируса, мать его, за ногу. Вот так мы и сидим, отдыхаем. Правильно? Ага. Медведь бывает заходит в гости. Ну, бывает, но мы его, может быть, он и заходил, мы его Он не покушал, видели. да дальше пошел. Да, мы его не видели, но он, может, и был. Потому что есть тайга, друзья. Вот, посмотрите. Тайга. Куда хватает глаз, везде тайга. На сотни километров отсюда. Ну, к этому мощню, к воде. Саша говорит, что звери протоптали дорогу, да? Да, я думал, тропа людская, думаю, Это звери. к реке. Это звериная тропа. Идем, идем, идем. Уже Там по- топи уже заводи. пить Вот так, ходили. друзья, Дождь, что ли, надо пошел? проводить время. Никому не навязываю свое мнение. Но, согласитесь, так приятно. Казанчик, костер, природа, друзья. Ну, это прекрасно. Покопали немного. Решили порыбачить немного. Как, Сань, клюет? Нет, да. У меня тоже. Прекрасная обстакановка. Вот такая заводь. Красивейшая заводь. Но почему-то не клюет. Валера ходит, цветочки собирает. Жене. И что-то у нас не клюет. На хлебушек сорожку ловим. Червяков не нашли. Червя нету нигде. Дефицит. С червяком дефицит. Копали, копали. Даже на ферму ездили копать. Нет червя. Вот решили на хлебушек половить. Поклевки есть, но слабенькие. Ой, зато как красиво здесь. Вот так вот. Красотень, красотень. Что нашел? Я думал, червей покопать, что песок один тупо. Да? Один песок. О, вокруг тебя, смотри сколько. Что они на мне нашли? А у меня? У тебя вообще чуть-чуть совсем. Уже поехали? Поехали? Наловился, Сань? Купили целую буханку хлеба для рыбы. А она не хочет есть его. А она не хочет ни ловиться, ни есть. Ну да. Так, что, друзья, все, мы сложились, свернулись. Оставили после себя полный порядок. А, вот это вот некрасиво было. Ну ладно, это пусть лежит там салфетка. Оставили полный порядок после себя.
Ну, теперь давайте посмотрим, что мы сегодня надыбали. Так, это значит у нас какой-то пятачок, троячок. Троячок, пятачок, пятачок. Это поздние советы. Это у нас крестик. Капиндос советский. Так, это значит 2 копейки ЕМ. 1827 год. Вообще рельефчик красивый. Так, и полушка. Это у нас Валерины находки. Ай, блин. Открой. Вот, а это я сейчас покажу свои. Что это? Это что это? Это деньга 1740 года. Так, это еще одна деньга. 1751, что ли? Не видно. Это у нас Александр II. Надо отмачивать. Александр II. И 2 щитовичка. Значит, 20 копеек. Хотели вырубить колечко. И 15 копеек 1932 года. Крестики, крестики, крестики. И нолики. Вот такая вот. Вот такие у нас итоги. И еще я не показал. Александр, где твои топоры? Там лежат. А, блин, 3 топоры. топора. 3 топора, да. А зима 3 топора. Я нашел 3 топора. Вот. Значит, все у нас. Так. Что у нас, друзья? Все прекрасно. Мы едем домой. Мы отдохнули. Отдохнувшие, повеселевшие, помолодевшие. Все прекрасно. Жизнь прекрасна. Ну и что у нас едят? Машкара ест. Все хорошо. Давайте, пока, друзья. До новых встреч. Кому нравится, ставим лайки. Не нравится, ставим дизлайки. Не будьте равнодушны. В любом случае, отметьте мою работу. И подписывайтесь на канал. До встречи.